Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на неделю со 2 по 8 марта 2020 года для скорпионов. Будем делать прогноз на колоде Таро импрессионистов. Коробочку убираем. Посмотрим, что ждет скорпионов на этой неделе. Выпадает карта, основная карта недели. Иерофант, старший аркан. 3 карты на отношения. Три карты на работу. Две карты на деньги. И совет. Итак, основная энергия недели выпадает у нас карта Иерофант. Карта говорит о том, что мы будем очень заняты какими-то важными делами, касающимися нашей семьи, либо коллектива. Здесь могут быть вопросы общения с влиятельными людьми, с властью, чиновниками, государственными какими-то учреждениями, структурами. Могут быть какие-то праздники, которые очень важны для нашей семьи, допустим, какая-то традиция, да, традиционные какие-то обряды или традиционные праздники, когда собирается вся семья, когда есть родители, дети, в общем, разные поколения. И очень такое время важное для вас, так как вы в это время набираетесь как-то уверенности в жизни, да, в том, что все будет хорошо, что вас всегда поддержат, что вы найдете ответы на любые вопросы с помощью ваших близких, что вы никогда не останетесь в одиночестве. Также карта связана с тем, чтобы мы ни в коем случае не отделяли себя от семьи, либо от коллектива, в котором мы работаем, да, то есть чтобы мы старались соблюдать какие-то нормы, там, морали, нормы, которые приняты, вот какие-то правила и законы, которые приняты в нашей семье или в нашем коллективе. Но в любом случае здесь карта, которая говорит о том, что нам будет комфортно, мы будем чувствовать поддержку, мы будем верить в то, что бы ни случилось в нашей жизни, мы всегда можем рассчитывать на людей, которые с нами рядом. А также эта карта говорит о том, что, может быть, придет на этой неделе какое-то осознание своих ошибок, либо будет понято какое-то важное событие в жизни, может быть, довольно-таки сложное, трудное, как справедливое, да, то есть мы поймем, что мы сами заслужили какие-то неприятности, поймем, почему это произошло, и нам станет легче, да, то есть мы избавимся от каких-то обид, претензий и так далее. Вообще карта и обучение, да, то есть с обучением связано, это карта учителя, то есть для тех, кто учится, будет очень успешная неделя в плане там, сдачи экзаменов. Если вы сами преподаватель, то тоже будет какое-то значимое время для вас, потому что может быть и назначение на более высокую должность, либо может вас будут там, почитать, да, награждать или еще что-то такое. То есть вот какое-то внимание вам может быть оказано как преподавателю, как учителю, либо вот хорошие результаты как у ученика. Посмотрим отношения для скорпионов на эту неделю. Выпадает 8 мечей для тех, кто в поиске партнера. Карта говорит о том, что у вас очень много страхов есть, и вы, может быть, подсознательно даже не хотите, чтобы у вас появился какой-то новый партнер. Карта говорит о том, что вы, скорее всего, еще не пережили прошлые отношения. И, может быть, вас не устраивает то, как общество относится к
там, к браку, да, к свободным отношениям. Может быть, вы не хотели бы вообще вступать в брак, потому что считаете, что это зависимые отношения, что это вот лишит вас чего-то важного в жизни, а просто так вот жить гражданским браком вы считаете, что это не для вас, потому что это осуждается обществом, и вот может быть у вас такая дилемма, да. Но вот здесь у нас такая ветряная мельница на карте изображена. Карта говорит о том, чтобы мы не обращали внимания, во-первых, на общественное мнение и занимались своей жизнью, в общем, строили ее так, как нам нравится. Это с одной стороны. С другой стороны, эта карта говорит о том, что нужно менять отношение к себе. Мы привыкли, что, в общем, считается, что мужчина или женщина без пары, он как бы неполноценный, да, и это не дает нам уверенности в том, что мы живем правильно, действуем правильно, что наша жизнь полноценна. Вот карта говорит о том, что от этого нужно избавиться. Любой человек может быть счастлив и в паре, и в одиночку, да, то есть индивидуально. Иногда даже человек, который находится в одиночестве, он даже более счастлив, чем тот, который живет в паре, допустим, находится с близким человеком, который его постоянно там выводит из себя или предает, или еще что-то такое, да, и доставляет много мучений. Может быть, у вас как раз были такие отношения зависимые, да, когда вам пришлось много страдать, и вы просто не хотите новых отношений. То есть вот карта говорит о том, что нужно просто разобраться с собой, со своими убеждениями, потому что они мешают вам, во-первых, жить и наслаждаться жизнью, а во-вторых, встретить того человека, который вам действительно подходит. Вот эта карта говорит о том, чтобы вы не спешили с выбором нового человека, а разобрались прежде всего с собой. Что-то вам мешает вот для того, чтобы вы жили счастливо и нашли как раз подходящего себе партнера. А для тех, кто в паре, выпадает карта звезды, замечательная карта, которая говорит о том, что будет очень много внимания, будет очень много радостных минут, подарков. В общем, эта карта, когда на нас обращают внимание, когда мы как бы на пьедестале, да, когда мы чувствуем, что мы любимы, важны, когда мы чувствуем себя вот в центре отношений. Замечательная карта осуществления желаний. Если, допустим, мы к чему-то стремились в отношениях, вот есть возможность это реализовать на неделе. Ну, либо просто очень много каких-то приятных мелочей, и создается вот такое общее впечатление, что мы как бы очень счастливы, да, очень много счастья у нас. А также это карта примирения. Если, допустим, вы были в ссоре, в сложных отношениях, вот есть возможность помириться. Здесь вот у нас изображены такие вот как бы галактики, да, вот такие завихрения, то есть которые вроде бы сами по себе как существуют, но в то же время они рядом находятся. То есть вы сможете найти такое как бы состояние, такое положение вот в ваших отношениях, что вам будет комфортно, вы при этом будете и сами себя как-то, ну, как бы индивидуально себя хорошо чувствовать, себя выражать, и в паре вам тоже будет комфортно. То есть такое ощущение, что никто из партнеров на чужую территорию не заходит, и это очень как бы комфортно, это очень радостно. В общем, всем хорошо в этих отношениях. Причем вот эта карта говорит о том, что у вас могут появиться какие-то планы вот на будущее, на дальнее будущее. Может быть, там купить домик, допустим, где-то в красивом месте, где там чистая природа, либо могут быть вопросы, связанные там с работой, да, с какими-то важными вещами, которые касаются вас обоих. То есть, ну, в общем, какие-то планы очень важные, и вы можете об этом поговорить на неделе, вас это вдохновит, воодушевит и как-то сплотит. Для тех, кто в ссоре, карта туз чаш говорит о том, что вы, конечно же, можете помириться, но здесь у нас туз – это всегда возможность, шанс, им нужно еще уметь воспользоваться, да, то есть если вы все-таки сможете помириться, то вас ждет период очень хороших отношений. Кстати, вот по тузу чаш обычно отношения надолго, отношения длительные, поэтому вот воспользуйтесь тем, что вам предлагает жизнь на этой неделе, помиритесь, и у вас есть вот действительно возможность надолго быть вместе. Работа.
для скорпионов, тех, кто в поиске. Семерка пентаклей говорит о том, что придется вам еще вложиться. Может быть, какие-то результаты уже на этой неделе вы получите. Если вы уже искали работу и уже как бы много вложились вот в плане, может быть, рассылали резюме, много, в общем, времени провели уже в поиске, тогда на этой неделе могут быть первые результаты. Если вы еще пока что только начинаете работу, то, ну, в поиск работы, то тогда карта говорит о том, что нужно много усилий вложить, чтобы получить желаемое, то, что вам действительно подходит. То есть, ну, вот здесь по максимуму. Даже можно привлекать каких-то людей, которые занимают ну, достаточно высокое положение, которые могут вам покровительствовать, помочь, порекомендовать вас и так далее. Да? То есть можно обращаться к таким людям, это полезно для вас будет. Но эта неделя, скорее всего, еще нет результата полного, да, может быть, только приглашение, допустим, на собеседование. В общем, какая-то надежда у вас появляется, но, скорее всего, еще здесь полного осуществления вашего желания нет. Для тех, кто работает, выпадает колесо фортуны. Замечательная возможность для улучшения. Здесь, может быть, вопросы, связанные с какой-то удачей, совершенно неожиданно, может быть, вас могут повысить в должности, либо, может быть, направить в какой-то другой регион, где вам будет гораздо лучше, где будет больше оплата и так далее. Кроме того, это карта расширения ваших полномочий. Это карта, когда к нам приходит гораздо больше возможностей денег, да, то есть очень хорошее. Ну, колесо фортуны, оно и есть колесо фортуны, то есть удача стопроцентная. Здесь у нас на карте изображены такие скачки, и лошади у нас влево скачут, то есть это будет успех заслуженный, вы уже вложились в прошлом в эту деятельность, да, вы уже заслужили то, чтобы сейчас к вам приходил успех. Также здесь вот карта может быть связана с помощью каких-то влиятельных людей, тоже может быть и такое у вас здесь. Может быть, вы даже не сами будете продвигаться, да, а вам помогут в этом. Есть люди, которые вам симпатизируют, и вы можете вот воспользоваться их помощью. Если нужно что-то, вот не решается какой-то вопрос, можно обращаться к вышестоящим, к руководителям, к власти и так далее. И вообще вот эта карта покровительства судьбы, да, когда вот все на вашей стороне, все в вашу пользу. Для тех, кто своим делом занимается, выпадает карта умеренность. Карта говорит о том, что вы можете выйти из какой-то сложной ситуации, вы можете, знаете, как-то обновить свое дело, свои возможности. Скорее всего, у вас могут появиться какие-то новые цели и планы, которые у вас такие более масштабные, да, то есть это не тот же уровень самый, на каком вы находились, а гораздо выше. И здесь вам тоже в этом судьба помогает. Карта говорит о том, что не нужно стараться сделать вот слишком большой рывок, да, нужно действовать постепенно. Самое главное, чтобы была цель. Вот у нас тут горы, да, чтобы была цель. Самое главное, чтобы вы знали, куда вы идете. И, конечно, неплохо было бы заручиться поддержкой влиятельных людей для того, чтобы решить какие-то ваши проблемы. Но в любом случае вы будете очень удовлетворены, у вас будет возможность расширить свое влияние, расширить свои возможности и, возможно, в финансах тоже улучшение. Карта, связанная с контактами с зарубежьем. Это могут быть партнеры, с которыми вы можете заключать новые соглашения. Это могут быть клиенты, которые вот регионально от вас находятся довольно-таки далеко. В общем, здесь и может быть и заключение какого-то контракта важного, и поездка за границу, да, то есть это все вам на благо. Давайте посмотрим финансы. В финансах для тех, кто как бы получает зарплату, да, который не занимается своим делом, вот для них выпадает семерка мечей. Карта говорит о том, что вы можете потратить, во-первых, деньги слишком быстро, либо не туда, куда нужно, не туда, куда вам хотелось, вы планировали, да, и
потом можете об этом пожалеть. Это с одной стороны. С другой стороны, у вас может просто как бы появиться человек в окружении, который либо попросит у вас в долг и потом не отдаст, либо он даже просто, ну, здесь вот эта карта вообще кражи, да, то есть может быть даже и кто-то попытается ваши средства забрать себе. Может быть, это даже не напрямую воровство, да, а может быть, допустим, вам урезали зарплату, вы, допустим, рассчитывали на одно, и выплатили совершенно меньшую сумму, и у вас такое ощущение несправедливости. Да? Вот карта говорит о том, что нужно быть внимательным, нужно доказывать свою правоту, если это необходимо, и нужно быть осторожным в общении, да, не говорить лишнего о деньгах и не давать в долг на этой неделе. Для тех, кто занят своим делом, финансы в замечательном положении. Семерка у нас главный аркан колесница. Карта говорит о том, что если у вас были какие-то сложности с деньгами, может быть, требовалось много денег там, на недвижимость, на семью или еще какие-то были сложности, проблемы, да, то вот есть возможность выхода на этой неделе. Может ситуация очень резко поменяться. Кстати, могут приходить деньги от ваших партнеров, как по работе, по бизнесу, так и от личных партнеров по браку. И вообще ситуация выходит на совершенно новый уровень с деньгами. То есть, видимо, то, что у вас были какие-то сложности с финансами в прошлом, это вас как-то жизнь воспитывала, да. Может быть, вы неправильно тратили, может быть, у вас не было правильного понимания, как вкладывать деньги. Может быть, не было понимания, что нужно обязательно, чтобы у вас там была недвижимость, дом, и вы, допустим, все вкладывали в деятельность, да, а этому вопросу не уделяли внимания. То есть, ну вот каким-то образом вас жизнь здесь учила, и вот теперь вы, скорее всего, выходите на новый уровень в финансах. Карта говорит о том, что может быть сразу два источника дохода, и они поддерживают друг друга. Вот особенно при партнерстве это важно, да. Если у вас хорошие партнеры, либо брачный, либо деловой, у вас здесь может быть вот стабильность достигнута как раз за счет того, что вы вместе, то есть у вас общие деньги, да, и вы помогаете друг другу. Ну, в общем, доход может быть очень хороший. Может быть, кстати, на этой неделе вы еще его не получаете, да, но как бы получите в ближайшее время. Здесь все хорошо. Совет. Здесь выпадает рыцарь жезлов. Карта говорит о том, что вам совет двигаться очень быстро в решении каких-то важных для вас вопросов. Если это касается принятия решений по финансам, по деньгам, да, какой-то, может быть, проект, идея, нужно действовать решительно и быстро, нужно развиваться, учиться, привлекать к этому новых людей, новые связи организовывать и так далее. Если это у вас вопросы в отношениях, тоже нельзя затягивать, нужно быстро искать выход из ситуации. Если вы поссорились, нужно срочно мириться, да, если вы никак не можете договориться по какому-то вопросу, нужно стараться это делать до тех пор, пока не решите вопрос. Да? То есть рыцарь жезлов – это карта движения вперед, продвижения. Кстати, эта карта часто связана с поездками, переездами. Да? И, может быть, вам стоит на этой неделе действительно организовать себе какой-то отдых в качестве вот поездки, либо, вернее, поездку в качестве отдыха, и либо наоборот вы, может быть, захотите учиться, да, куда-то, может быть, вам нужно будет поехать. В общем, поездка, вопрос транспорта, покупка, продажа, ремонт и так далее. Вот это все нужно делать быстро, потому что такие возможности, которые приходят на этой неделе, они, скорее всего, не скоро повторятся. Кроме того, эта карта говорит о том, что может быть в отношениях какой-то новый виток, когда они становятся более такими близкими, более страстными, когда отношения развиваются. Да? Вот нужно этим моментом воспользоваться. И, ну, в общем, все зависит от вас. Если вы вкладываетесь во что-то,
вот что на этой неделе важно, все начинает расти, развиваться, продвигаться. Если вы упускаете момент, то, конечно же, все остается на том самом месте и уже возможность упущена. То есть самое главное вот быстро принимать решения и действовать. Друзья, желаю замечательной недели, всего вам доброго, до новых встреч.